Николай, можно дать нам интервью на пару минут? Можно? Да. Вот. Николай, эту кассету или эту запись, может, действительно будут видеть люди, которые находятся в власти нашего нашего города, может быть, даже нашего государства. Я бы хотел бы задать вам несколько вопросов. Как вы считаете, в Смеле стала лучше жизнь после выборов? На вашей личной на вашей жизни отобразилась лучше И лучше стало жить а что бы вы хотели изменить вашей в э, вашем городе я так понимаю что вы учитесь в школе уже не учитесь да? но вы работаете собирайтесь оставаться в вашей семье или все-таки у вас есть желание уехать есть желание уехать а причина это? Почему не остаться Ты в своем пути? Нет работы. Где не моя шанса развиваться? С карьеру нельзя построить. Ну а чем занимается в основном ваши возраста ребята? Ну, могу кто еще учится в университете. Кто сейчас кто бы, кто бы, что а как вы проводите свои вечера или досуг да есть? Я так понял, вы с этого, с этого района? С Богдана, да? Ну а как люди да. на Богдана проводят свои вечера? Ну, да. то есть, по сути, вы проводите свое свою, свои вечера нечем А что бы вы хотели, чтобы в нашем городе появилось? Ну, тоже вы... есть развлекательные клубы молодежи. Здесь есть ночные клубы. То есть вы не за формат ночных клубов? Почему? Вы бы не секрет, что в ночных клубах э, они стали рассадником распространения таких явлений, как наркомания и алкоголизм. Это правда? Не знаю, я вообще в ночных клубах не знаю. не да. не гуляет. Но и... В какой школе вы учились?